Здесь укол. Правой ногой. Слабость. Я придерживаю тазобедренный сустав и сила. Вот так наше тело. Все взаимосвязано. Видите, нормальная конечность. Я нагружаю левую ногу. Сила. Нагружаю правую ногу. Слабость. Сейчас я для нервной системы должен воспроизвести тот же самый стресс. Это падение, может быть, на правый бок. Это может быть прыжок с высоты на правую ногу, когда удар прошел вот таким вот образом на тазобедренный сустав. Здесь укол. Держи. Дэй. Сила. Топай правой ногой. Дэй. Как ни парадоксально, но так.